Сегодня, 5 мая 2020 года, мы продолжаем встречи под каштанами. Центр вселенной кукол и Золотая петелька представляет вам удивительного мастера Джереми Аарона из Франции. Его куколки – отражение уникального мастерства, тонкость работы просто поражает воображение. Джереми, hello. Hello. She's trying to make a video. Okay. Okay. No problem. I hope so. Да. И, Аня, вы готовили какое-то приветственное слово? Тут немножко сложно. Вот, окей. Начинайте по-русски. Я очень благодарна вам, Джереми, за то, что вы присоединились к нам, дали возможность нам пообщаться с вами и вообще узнать о вашем виде именно вязаной игрушки. Стоп. Jeremy, she wants to express her great willingness for this meeting. Also, she wants to thank you for presence here and for the possibility to know you better and to know your art and of knitting doll. If I'm announced right, knitting doll, yes, in English. In English, yeah. Yeah. If I don't understand some word, can you tell me in French, maybe? Okay, I'll tell. Okay, I cool. will. So thank you for this meeting. I'm happy. Он благодарит за встречу и счастлив. I'm happy to be here with you. Быть здесь с вами. It's the first time for me. Для него это первый раз. So I don't know how can I help you, but Он, честно говоря, не очень представляет, чем он вам может помочь, и, наверное, лучше сразу спрашивать, что хотите. But if you have a question, it's okay. I can answer with my best. Он говорит, что с большим удовольствием на них на все ответит. Ну, тогда начну я, наверное, с первого вопроса. Джереми, вы давно занимаетесь творчеством кукол. Мы знаем, что вы занимаетесь татуировками, но и занимаетесь вязаной куклой. Как давно вы увлеклись этим видом творчества? Okay. She asks you, she knows that you are a tattoo master, but she also knows that knitting doll is your hobby, it's your art, it's your life maybe. And how long are you interested in knitting dolls, please? Oh, actually, I think from 5 years ago, I discovered on the Instagram one Knight doll. And when I was young, my mom learned me to make crochet. And I'm fall in love to this picture I see on the web and on the Instagram. And I want to try. And I try a lot, and I try to change my pattern all the time because I understand something time step by step. Okay, shall I translate? Yeah. Thank you. Он говорит о том, что 5 лет назад в Инстаграме он увидел вязаную куклу, которая на него произвела огромное впечатление. Он решил попробовать самому это изготовить, но так как он этого совершенно не умел, он попросил свою маму, чтобы она ему в этом помогла, и чтобы он изготовил вот эту вот свою первую куклу. Сначала у него это получалось, но не так, чтобы очень хорошо, но потом он решил, что шаг за шагом постепенно он это все освоит. Well, you're welcome. Здорово, очень здорово. Я не уверена, что это конец ответа. I have translated. Okay. So can you have you something to add? What? Do you want to tell something else? I prepare something for show you. Yes, so nice.
yeah, my first doll, for example, and a lot of doll I make already, and maybe my stuff, my tools. If you want to see Yes. what Okay. with I make. I tell them. Значит, он припас свою первую куклу, которую он когда-то сделал, а еще он хочет вам показать то, при помощи чего он, собственно, эти куклы делает. Ух ты, хорошо, мы готовы увидеть. Wow, it's real amazing. It's Thank really, you. yes, it's really amazing, and they are inspired by your words, and they are waiting for your first doll. Oh, okay. So I start with yeah. Мы вас видим. With this. Здорово. Вау. Он начал вот с этого. This is my first pattern I buy on Etsy. It's a French artist, Lali Lalande. Lalilala. Yeah. And so I make this one and this one for training. But он говорит, что это скорее всего... It's not the same. Он говорит, что смотрите, здесь все разное, здесь одно с другим не совпадает, и руки разные, но тем не менее, это была тренировка, это была первая работа. Yes. It's a cranberry and pumpkin, yes? Yeah, exactly. You speak well in English. Thank you. After, because my big problem when I started, I don't know how make decrease and increase properly, and when make it in my row, I don't know where I decrease, and the second row where I decrease, or etc. So I try, yeah. Just a moment, please. Он говорит о том, что когда он только начинал, для него самая большая проблема была стыковка рядов. Когда их повышать, когда их понижать. То есть, когда он вязал в круговую. Всем все понятно, ребят? Да. Значит, когда он вязал в круговую, вот это была его проблема. Но постепенно он как бы с ней справлялся. Well, please. Well, listening to you. And when I start with the big coton. Он начинал вот с этих самых больших. Yeah, and the big crochet, maybe 2.5. 2,5. Это я так понимаю, толщина нити. 2,5 миллиметра крючка, да? 2,5 миллиметра, да. Yeah, and so next step, I try my first doll, really doll. This one. Вот это его первая настоящая кукла, ну то есть которую можно считать куклой. Вот она вот. Супер, вау. Браво. But thank you. But my problem is I cannot embroidery for eyes. Он не умеет вышивать. Yeah, and so I use paint. Поэтому он, понятно, использовал вот эти вот как бы нарисованные с одной стороны и приклеенные. Распечатанные в принт. Принтеры, да. Sorry, but can I ask you, you paint in ткань, как ткань переводится? Помогите, пожалуйста. Canvas. Canvas. You paint in canvas or you paint in knitting? I painting directly on this. Он прямо на лице рисовал. Okay. But it's not very good because a lot of. Sorry, but I do this now. Really good. Yeah, really. So after, because I don't know make eyes beautiful with embroidery, I use this technique with doll eyes
you Ага. know. So Понятно. Yes. Короче говоря, он использует в этой технике обычные глаза, которые ставят куклам. Oh. Yes, it's clear. Yeah, wow. yeah, Понимаете, вот, да, то есть он вывязывает эти дырки и туда вставляет вот эти вот глазки. Отлично. Очень хорошее решение. Like a leaf. this pattern without head eyes. I can I sell this pattern already. Он это уже использовал раньше. Yes, but I don't sell pattern now because when I sell my pattern, this one, a lot of people post for free in websites in China, etc. But no problem. But so now I don't make pattern for this reason. Окей. Он говорит так, что он не патентует свои вот эти вот все решения, находки и так далее. Он размещает их в интернете. И он видел на разных веб-сайтах, как, например, в Китае, они делают то же самое, как вот таким же образом, как он, но он все равно патентами не занимается. Ну, как бы не заморачивается. Yes, thank you. Okay. After, It's so sad. Yeah. After I retry embroidery eyes. So он решил еще раз попробовать вышить вот эти вот глаза. Ну это очень хорошо. Это очень хорошо. He says that it's very nice, very beautiful. Yeah, but I'm not satisfaction for me. Но для него его вот это вот не удовлетворяет. Извините, он этот глагол сам использует. So after this, I try this. This size. Sorry, not finished, but never Вот, finished. пожалуйста, опять с глазами, как он делает. This size with crochet. Опять-таки сделано вот этим крючочком, вывязано, вот видите, вот он все хорошо это вам показывает, пожалуйста. Ирина Владимировна, вы можете передать, что это супер мастерство, это мы просто поражены. He says that they are under impression of these beautiful eyes. Okay, thank you. So I want to try make a little door. Он хочет очень сделать маленькую куколку. This size, because before the size very. Потому что видите сначала какие были, да? А сейчас они все уменьшаются. Но по мере роста мастерства куклы уменьшаются. Обратный процесс. And after, for the breast, my big problem too for the breast, for make a breast. Ага, у него большая проблема грудь сделать, между прочим. Yeah, probably before, I don't know if you see, I make the breast. Он делал вот так вот их. But no very good. Ну, короче, ему все не нравится. I tried this technical. Он попробовал вот эту вот техническую вариант. Too big. Но это слишком много. It depends. Yeah. It depends. And this попу сделать. This is Spanish girl. Yeah. So, but too big. After the next step for the face. Вот следующий как бы шаг к изображению лица. Вот следующий, пожалуйста, вот этот вот. And the big too. Она довольно большая, ну, по сравнению с той маленькой куколкой. А обувь он тоже вывязывает? Сейчас я узнаю. After I try Excuse me, just one question. And how do you make shoes for your dolls? Shoes, yeah, I will. For shoes. По поводу обуви. For example, this one. Ну, например, вот эти. Да. Okay. Они могут сниматься, нет?
So- Is it possible unput them? This one, yeah. Да, пожалуйста. Wow, Однако. I want this. So this one is, do you want my secret? Maybe Secret is not- masterclass. Maybe I want these shoes in my leg. Okay. For make these shoes, I make the same like the foot, Мгм. Он говорит, что для того, чтобы сделать обувь, я вывязываю точно такую же ножку, but more large. но чуть-чуть больше. Yeah. Wow. And after I make, je sais pas comment on dit en anglais, semelle, la semelle de la chaussure. Подошва. Мгм. I don't know in English, but I understand French. So, Oh, je cool. sais pas anglais, mais je traduis. Ok, super. Oui. Merci. Donc là, en fait, pour faire une chaussure, Он говорит, вот для того, чтобы сделать эту обувь, je Ему fais нужно le même, je Он fais делает le même oui, patron oui, qu'un bien sûr. pied. Je абсолютно rajoute- такую же ногу и делает вот этот вот, и специально, потом по этой ноге он делает подошву. Yeah? Je rajoute une semelle en dessous Oui. que je raccorde au pied, enfin, à la Потом он chaussure. ее приклеивает к, ну вот, к низочку обуви, к подошве. Мгм. Oui. Après, il y a aussi, je faisais, Это сборная такая модель, Да. par очаровательная. exemple, А ça. вот еще я вот такие вот делал, вот видите, А. вот, на больших каблуках. Это Oui. вау, Alors ça, C'est c'est... magnifique, vraiment. да, Merci. magnifique. Ça, c'est une semelle Мгм. Pour Здесь, la видите, partie- двойная pour la двойная partie foncée подошва, которая, значит, крепится к ножке. et pour la partie claire, en fait, c'est deux autres semelles que j'ai repliées ensemble. Ага. И для того, чтобы вот если ты так смотрелась, он вяжет еще одну подошву, которую он соединяет вместе. Et pour la dernière partie, c'est une plus grande semelle que j'ai raccordée comme ça. Ага. И для того, чтобы целиком вот это вот, он вывязывает еще третью, которая вот это все Ага. соединяет. Я понятно выразилась? Да, вы понятно выразились. Да. Но это очень, это Я скажу, высшее мастерство, это высшее. Après, Elle dit que c'est chef-d'œuvre. C'est chef-d'œuvre. merci. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci à vous, parce que je suis en impression. Ah, C'est merci une beaucoup. impression adorable. Merci. Ça me fait plaisir. C'est gentil. Merci. От какой ниткой пользуется автор? Чё-чё-чё? Аня, Какой ниткой он вяжет? какой ниткой Что? вяжет? Да. Oh. Какой Да. ниткой он вяжет? Et quel est le numéro de crochet? Ah, alors, pour ce corps-là, par exemple, Мгм. euh, Oui, ce corps-là, c'est le même. oui. Мгм. Точно такая же. Вот смотрите. Voilà, pour Oui. ce corps-là, Oui. c'est un crochet numéro 1. Номер 1. Oui. Мгм. Девочки, Et кому-нибудь это говорит? Говорит, да. Ну, c'est понятно. avec Да. du coton Да, Вот такой вот. Да. Это de котон, cette это, taille-là. это ХБ. ага. Это ХБшный номер 1. Мгм. Ага. Voilà. Merci. De Thank rien. you. Après, celle-là, au niveau, you're welcome. Au niveau de la taille, ça, c'est les pin-up les plus récentes. En anglais? For this size, for this one too, or this one, Мгм. it's my more recent pattern. Мгм. Мгм. And I think for, you see for this one, Мгм. breast, Да, вот смотрите, как тут уже грудь сделана. Это уже c'était его ноу-хау. ils étaient séparés, je les ai cousus. Ага, он надвязывает вот это вот. Et par contre, pour celle-là, А c'est вот un здесь nouveau наоборот, patron. видите?
Вот так. Celles-là, elles sont... Вывязывает, да? Вывязывает, да, вот это вывязывает. Офигеть. C'est directement sur le patron. Ouais. Là, au niveau des yeux, А вот посмотрите на глазки, какие у нее теперь. c'est brodé Да. et un peu Mhm. collé. И посмотрите, какие у него щечки, и какие у него А какие у реснички него хорошие. губки? Это просто Ну вот да. губки. Или буш, La bouche, la bouche. Скажите, пожалуйста, а губы это полимерная глина, да? Вот как раз он вам показывает про губы. Les bouches. alors la bouche, La bouche. j'utilise de la pâte. Lips, it is Вот эти вот polymer clay, yes? C'est de la pâte comme ça. Мгм. Девочки, Это вот очень этот. сами. Понятно, какой. Я вот, Voilà. да? Et je Спасибо, мы fabrique поняли. la bouche. Et je Mhm. fabrique la bouche. И из этого он делает, собственно, вот эти губы. Отлично. Значит, он красит их потом сверху, делает красненькими. Белым лепит, а естественно. красненьким. Да. Et ça me permet aussi de fabriquer tous ces accessoires-là. Он говорит, что Вау! вот этот материал дает возможность сделать все вот эти вот аксессуары. Le bracelet aussi, par exemple. Браслеты всякие там. Ой, все, кстати, снимается. А в голове у него что? Шарнир? У него голова поворотная. Шарнир? En la tête, c'est charnier. Quoi? Charnier de la tête. Charnier? Non? Charnière? Не, в голове, в шее, в À la шее. tête. Ah, à la tête. À la tête. La tête? Oui. Да. Is it movable? It can move. Why so? Тут, девчонки, обычные зубочистки. Никаких шарниров. Inside? Oui, super. Merci. What? Un de ces cré- non, Потрясающий просто. oui. C'est gentil, et c'est joli, et c'est, comment se dire, en anglais, c'est it's very nice and very simple. C'est simple, parce que discutons que charnier, quelque chose d'autre, maintenant nous savons votre secret. Voilà. En fait, pour que la tête, vu que je la fais soit en premier, soit en dernier, Он говорит, что первый и последний раз, когда он делал такую штуку. Je mets ça comme ça, parce que selon les habits, donc là, par exemple, ça, c'est ma nouvelle collection. Ух ты! Какая красота! Wonderful! Amazing work! It can be undressed. What? You can undress. Yeah. Yes. It's the first time I make the doll with the clothes. Undress. Undress. Yeah. So первый you раз can сделал ту куклу, которую можно раздеть, вот все снимается. Можно снять это, можно снять обувь, можно, ну, то есть начинаем со шляпы, пальто, обуви. Вот как-то так. Because a lot of people ask me why my doll cannot be undressed. Окей. Он говорит, он сделал это потому, что его постоянно спрашивают, почему нельзя снять одежду, почему нельзя поменять. Ну, понятно. And so you can produce another clothes just to put it on. Yeah. Вы можете поменять одежду. So, for example, now I work. Oh, this is one exclusivity because I don't post this doll. Он говорит, сейчас вообще увидите эксклюзивный вариант, потому что никто этого вообще не видел. If you see on my Instagram, I make this. iPod. Ага, понятно. Здорово. Здорово. iPhone. Yeah, and for this, it's my work in progress. Он говорит, что это его рабочий прогресс, то есть он прогрессирует, но действительно. Даже коленки есть. Вот. Здорово, здорово. And all the clothes have clothes, yes? All the clothes. Shoes.
So Отлично. choose. Вау! Unbelievable. mm, Ага. Гетры. mm. Выдры в гетрах. Полностью разденен. О, Стриптиз. да, точно. Ага. Да, ребята. Пошел прогресс. Surprise. Ага. Вау! Вау! Внутри должно быть у куклы всегда все More fine, slim, more Ага. slim. Они This более, окей, они более тоненькие такие. Because and I use a crochet for clothes 0.9. 0,9 он использует. 0,9. Если девочки, мне это ничего не говорит, но он говорит 0,9. Да, Я. это совсем тоненькая ниточка. Я Это поняла. It's very, very slim. Very, very slim. Да, он And говорит, что да, это очень тонкая нить. because when before I don't use very slim cotton До этого не for, использовал нитки yeah, такие. for clothes, and the clothes good, but no Not flexible. no Да. flexible. Он And, говорит, что он до этого не использовал вот все вот предыдущие одежды, которые он делал and более this one is very гибкие. flexible. И он говорит, и они были не гибкие, то есть они красивые, но торчат. А сейчас вот эти вот они такие мягкие и подвижные. Это, скорее всего, что ирис. А у нас он называется так, ирис. Может быть, но не будем голову забивать. Это точно. After, if you want to know, oh yeah, for this doll and Для этой куклы, and new this one, для новой, который будет. j'ai enfin trouvé Он наконец нашел, comment faire la symétrie des jambes. каким образом добиться симметрии вообще в ногах, руках. Вот в ногах, вот жамб имеется в виду вот эта вот икроножная мышца. Yeah. For example, this one. Okay. Before I make two same leg. Он говорит, все время они у него были как бы одинаковые. Ну, понятно, да, вот никакие. Ну, вот он считает вот так, да. Они одинаковые были. Same. В одну сторону смотрели, видите, икроножные мышцы? Et du coup, maintenant, j'ai compris наконец он в конце концов понял, каким образом это все делать, чтобы они comment были faire la symétrie tac et tac. Oui. И он, значит, вот как у людей, у нас же икры смотрят в разные стороны, да? В одну, в разные. Вот, соответственно, он сделал вот эту вот симметричный вариант. Magnifique. Et en fait, c'est tout simple. Он говорит, и в конце концов, это, кажется, все совсем просто. Ну, все шедевральное всегда просто. А каким инструментом он работает? Какие крючки он использует? Et quel instrument vous utilisez-vous? Pour faire quoi? Pour faire votre dos. Девочки, я не знаю, как крючок и спицы. Инструмент, Аня. Вот. Crochet? Yes. No, crochet. Needle? Yes. No, it's not needle. It is Crochet. Work. Сейчас, Yeah, Анечка. crochet. Да, вот такое. Вот, покажи еще раз. Вот такое. У меня он маленький сейчас. Да. Вот. Yeah. So for body. Вот это вот для имени. Number one. Номер один. Да, видим, да. Yes. It's this one. With this. And this one for this. Для вот этого. I use soft touch one. Oh, you. Okay, we see that.
Yeah. And, Tell what mark. Brand. Brand. La Бренд. marque. C'est La marque. la marque. Максим, тихо. C'est la marque. Je vais vous le noter. Не знаю, сейчас посмотрю. Эх, ну все, заставили мужика искать. Задала я вопрос. Sorry. No problem. Скромнее надо быть. Нам нужно знать все. Пока есть Это я уже возможность, поняла. почему бы не спросить? Elle dit que quand il est possible de dire, nous devons dire. Et quand c'est possible comprendre, nous devons comprendre. Oui. Alors, la marque, c'est Clover. Flaubert. Oh, Clover. We know this mark, a brand. Okay. We know the brand. Soft Touch. Soft touch. Yeah. Мягкое касание, soft touch. Yeah. And for armature. L'armature. Да, понятно. Для вот этих вот коленей, чтобы оно сгибалось. Арматура. Каркас. Арматура, да. Каркас. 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 Carcasse, en français, c'est les os du poulet. О! Enfin, c'est les os d'un animal mort. Каркас на всех языках каркас. Не-не-не-не, как раз совершенно другое. Каркас по-французски – это кости мертвой птицы. Ага. Oh, sorry. No problem. For the squelette. C'est armature en français. Oui? Armature. Арматура, короче говоря. Да. Основа, арматура. Ну, Арматура. у нас арматура это что-то такое крупное, большое, поэтому... This one and more slim too. I use two size. И он использует двух. Одна потолще, другая ведь потоньше. Два размера. And after for make I don't know if you see makeup. Makeup. And makeup for clothes. Так, too. вот эту I use Вот, пожалуйста, вот эти вот пастельки детские, Сухая и он, собственно, пастель. и раскрашивает, да, для того, чтобы сделать мейк-ап кукле. О, красота! У нас таких количества такого нет. Il n'y a pas ici. Malheureusement, il n'y a pas, oui, pastel comme ça, il n'y a pas ici. Mais nous cherchons. sur Amazon. Amazon, oui. С Амазона. С Амазона надо взять. Понятно. C'est des pastels secs, c'est pas des pastels gras. Ага. Значит, это пастель стик, не пастель гра, девочки, а пастель стик. Но это не... Она сухая Или масляная. Она же сухая, да, по-моему? Она сухая, по-моему. It's soft and dry, yes? Пастель стик. Yes. Dry. Pastel dry. Yeah. Pastel dry. No Dry wet. это сухая? No wet, no oil. No oil. Dry. Okay. О, всё. And for fix, because you can use pastel for, you see, makeup here. Видите, вот это вот, это раскрашено вот этой вот пастелью. Он называет это мейкап After, when одежды. you put finger like this, Это у нас Поэтому, называется... когда ты будешь тереть, ты получишь след на пальце. so I use pour que ça tâche pas. Чтобы не писать. I use this. Это It's like a Лак, да, лак. Значит, специальный лак для того, чтобы не пачкать руки. Это для закрепления пастельных рисунков лак. Вот этот. Понятно, да. C'est de la laque, mais exprès pour les pastels, pas pour les cheveux. Oui, bien sûr. Он говорит, что это для волос нельзя использовать, только для пастели. Да. Là, pour faire ça, par exemple, aussi, les petites fleurs, là, c'est la même pâte.
C'est la même pâte que ça. Это вот та же самая паста, которую он показывал для аксессуаров. Он делает эти цветочки, все, что хочешь. Просто Voilà. So let me шедевр. ask you, Он говорит, ну вот now I have как-то так. questions in это Надя Петелина. How many time you... Не мучайся, For making- задай вопрос по-русски. Ирина Владимировна переведет. Окей, Да-да-да. будем по-русски. Как много времени уходит на одну, вот, к примеру, куколку, которая из коллекции сейчас идет? How much time approximately it takes you to make a doll like this, for Okay, example? for make one like Вот чтобы вот this, такую сделать. yeah, because she don't have a lot of clothes. У нее не так много одежды. Yeah, I say maybe 1 week if Может I быть, work неделю. only the night because I work. in that I see. office. I Он work, говорит, ну, у меня это занимает приблизительно неделю. Ну, так как он работает в основном, как он говорит, по ночам, потому что днем он работает, я поняла, в салоне. Мгм. and for make one like this, А чтобы вот такую сделать, ну, это вообще шедевр, ребят. I make now. Je ne sais pas si vous aussi vous êtes confinés par rapport au virus. Мгм. Donc, je ne travaille pas en ce moment. Et du coup, Oui. pour faire une poupée comme ça, je crochette 3-4 heures par jour. Du coup, je mets 3 jours. Merci. Он говорит, что сейчас как бы он не работает, ну, понятное дело, карантин же, Мгм. то есть они Да, не да, да. работают, поэтому он сделал это быстрее, где-то за 3 дня. Вау. Вау. Вот Voilà. это да. Ну, конечно, о деньгах спрашивать как бы не очень Ладно, Ларис, красиво. спрашивайте. Да? Где он продает своих кукол в основном? Ага. Где? She wants to ask you, where do you sell your dolls? Before Are they for I sale? Are they for sale or for collection? yeah. Before I sell my doll on Etsy shop. Etsy shop, ребят, какой-то. Я так понимаю, что Before. Это скорее before, всего. до этого он. Yeah, До этого он but там now- продавал. We know. Ага, But но now сейчас I can sell my doll if you send me a private message он on говорит, что, например, Instagram. ага, он, например, он получает частные заказы, частные сообщения. Мгм. А он участвует на Through выставках? Through internet, yes? Yeah, In réseau social. juste sur Instagram. Oui, sur Instagram. Он в основном Voilà. через Instagram этим занимается. Мгм. Did you take part in exhibition? Exposition? Exposition, j'en ai jamais fait, non. Нет, он говорит никогда. Jamais? Absolument? Non. Очень жаль. Очень жаль. Хотелось бы принять участие. И почему не принимала участие? Et pourquoi? Alors, en France, c'est pas très répandu le fait de faire des poupées au crochet. Même de faire du crochet, c'est pas très, ça revient un peu, mais c'est plus ma grand-mère ou ma mère. C'est pas trop. D'ailleurs, ma mère, elle est là, elle nous regarde. Видим, да. Вот, он говорит, он, значит, говорит, что сейчас, ну, как бы это не очень популярно, не очень интересно во Франции, как-то так вот. Скорее, это для бабушек, для мам. Да вы что? Après, il y a des collectionneurs de poupées en France, mais quand même, c'est moins... moi, sur Instagram, par exemple, les gens qui me suivent, ils ne sont pas trop français. Он говорит, что во Франции как бы не так много коллекционеров, которые собирают кукол, и в основном люди, которые мне заказывают, они не из Франции. Nous sommes de Kazakhstan et maintenant l'art de poupée est très populaire ici.
très D'accord. populaire. Et nous avons exposition deux fois chaque année, un grand musée. Et c'est pour D'accord. faire, et par exemple, notre exposition Ensemble pour tous, Oui. c'était presque 20,000 people, Oh, 20,000 ok. visitors, Ok. yeah, for 10 days. Ah, ok. Just try to imagine how C'est many énorme. people. C'est How many énorme. people? And pour nous, c'est énorme, mais pour nous, c'est normal parce qu'il y a le programme culturel aussi, les masterclass D'accord. pour tous les gens qui sont intéressés à notre art. C'est très D'accord. intéressant pour nous. Mais si un jour vous avez une prochaine exposition, si vous voulez que je vous en envoie une, par exemple, je peux vous en envoyer une pour que vous puissiez l'exposer si vous Merci, voulez. merci. Он говорит, ну, в конце концов, если у вас будет следующая выставка, он может вам послать там пару кукол, пожалуйста, выставляйте. Ой, как мы будем рады. Спасибо. Et par exemple, quel est le prix? Quel est le prix de votre poupée? Alors, ça dépend du Bien sûr, ça travail. dépend. Oui, Voilà, d'accord. mais en règle générale, je les vends entre 80 et 120 euros. Ben, 120 dollars. Entre 80 et 120 dollars. 120? 120? Yeah. That's all? Yeah. Он говорит, обычно он где-то продает их в порядке $120. Это же совсем дешево для такого мастерства. Это же вообще... Ce n'est pas cher. Non, c'est pas très cher par rapport au travail qu'il y a, c'est pas très cher. Mais vu que je ne fais pas d'exposition et que je fais pas de vente aux enchères non plus sur Instagram, c'est mon plaisir de faire ça. L'argent que je gagne quand j'en vends une, ça me permet de racheter du matériel. Voilà. Он говорит, что как бы для него это не является источником заработка. Он в основном продает куклы для того, чтобы купить материалы. Отлично. Oui. Merci. Спасибо. But I must say that your art, it's really art. Thank you. It's not it's making or something like that. It's really art. Thank you. We are all impressed. Thank you very much. Thank you very much. Да. Thank you. Это просто поразительно, поразительное искусство, и поразительно зря, что он говорит, что это искусство только для мам и для бабушек. У нас мы сейчас его ставим в Казахстане на вид искусства высокого ранга, поэтому я думаю, что и его куклы скоро будут цениться больше. Larissa says that for us it's very, very interesting because now dolls art is very influential. Is becoming very influential here. Okay. Because we have exhibitions, we have master classes, we have the unity of doll makers, etc., etc., etc. Okay. And we hope that sooner or later we will have a possibility to expose one of your dolls to show a great public in Kazakhstan, in Almaty. Because Almaty is not a capital of Kazakhstan, it's so-called cultural capital. Okay, if you want, I can send you. Si ça vous intéresse, je vous en enverrai une, oui. Он говорит, что я вам пошлю, конечно, какие проблемы. Merci. Да. Джереми, я хотела бы сказать, что ваши куклы очень выполнены на очень высоком уровне. И я считаю, что те деньги, которые вы за них берете, они очень-очень маленькие. Надо поднимать цену, делать выше. Larissa, elle dit que votre maîtrise est superbe. Superbe, vraiment. Merci. Est-ce que l'impression de votre maîtrise est superbe aussi? Et nous, Ларис, я правильно понимаю, что мы разместим это на всех обязательно, наших... конечно, да. Да, обязательно, везде. Oui. Et elle dit qu'elle produit le film, oui. Produit le film, le programme,
de notre conversation, D'accord. de votre masterclass. Je pense que c'est masterclass pour nous. Ok, merci. Merci, merci monsieur, c'était très agréable. Ben, c'était très agréable pour moi. Merci. Du coup, Он говорит, что для него это потрясающий опыт. Du coup, elle va produire un film sur Instagram, c'est ça, avec, j'ai pas compris. I don't understand what you say me already. She make one movie. No, she wants to make a movie of our conversation, today conversation, Okay. of our meeting. Okay. Because it will be very interesting for many women of our country and for many admirers of doll art. Okay, with pleasure. The pleasure is Спросите, ours. пожалуйста, а он женат и у него есть дети? She is asking, are you married? Yeah, I'm married. Unfortunately, he is. К сожалению, он женат. Yeah, And have you children? No. Пока нет. Not yet. Not yet. Yeah. Not yet. Да, пока нет. Девочки, Нет, есть у девочки, кого-то извините, не вопросы? обломится. Да. Вопросы у кого-то есть еще? Если есть, пожалуйста, Если либо... бы вы раньше знали, что он так дешево продает кукол, я бы сама лично такую бы взяла себе. Так, я думаю, что мы это обсудим позднее. Не пугайте человека. Да. Так, еще есть вопросы? Какая его основная работа? Just a moment. I ask him if they have more questions. Okay. У вас есть еще какие-то вопросы? Девочки, он занимается тату. Это в начале программы было озвучено. Я как всегда опоздала, простите. Я думаю, что нам нужно красиво прощаться. Да, красиво Я прощаться. прошу прощения, буквально, можно пару минут? Давайте. Я извиняюсь, у меня есть небольшой вопрос. Касательно пальчиков, если не сложно, скажите, пожалуйста, как они держат форму? И пользуются ли ПВА-клеем или каким-либо затвердителем? Я не знаю, как это на английском сказать. Я сейчас попробую тоже. She wants to ask you about the fingers. Yeah. What do you do to make them strong? What do you... Unfortunately, I not found it's not strong. It's Он говорит, like... вообще-то они вот такие вот, то есть сказать, что там какой-то затвердитель J'ai нельзя. pas encore trouvé. Oui, merci. Они свободные. Он говорит, что они вот какие получаются, такие получаются. У него не получается, ну, как бы не закрепляет он их никем. Видите, они мягкие. Почему они ровные? But they are so beautiful. They are so, how to say, so nice, so flexible. Thank you. В общем, короче говоря, вот как-то так. But maybe you can use because for when I make the finger, I use crochet number 0.9, the same for the... Он говорит, что он использует нитки 0,9. Помните те, которые он вам показывал? Да. Вот такие вот. And after finger, I take the crochet number 1. А все остальное он делает номер 1. Можно буквально еще минутку? Давайте. Ломался ли крючок и вот как получается, если вдруг не ломался, и мозоли на пальцах если есть, то почему? Как от них избавиться, если их девочки, нету? нет, это высший пилотаж, я не смогу. Ну, окей. Last night She broke her этот самый. She broke. Yes. Okay. Will you broke your crochet? How many? How many I broke the crochet? Many times? Yes. Combien j'en ai cassé? Oui. Une dizaine à peu près. Да нет, как-то. À peu près 10.
У него 10. Pas loin Many, de- Many, many, да. broken, yes? Да, да. Yeah. Много раз. Ну что, ж, бывает. Plus les crochets sont fins, plus ils se tordent et en fait le fer s'émaille. Et du coup, moi je l'ai jamais cassé comme ça, mais vu qu'il se tord, le fer fait des petites écailles et quand le fil passe dessus, ça accroche le Значит, fil. смотрите, он говорит о том, что его нужно правильно держать. Не под углом, вот как вот, ну, вот поняли, да? Не вверх, а вот Ну так да. вот. Он держит почти параллельно и вытаскивает вот так вот. Я вообще вязать не умею. Вы хотите, чтобы я вам привела? Спасибо вам огромное, Merci. Ирина Владимировна. Ну, да, слушайте, чем богаты, De чем и rien. рады. Да. Merci. Ben, de rien, avec plaisir. Et Что вы, не за что, вообще с большим удовольствием. Ну, ben, si jamais vous avez d'autres questions, vous pouvez m'envoyer un message sur Instagram. Si je le vois, je répondrai. Он говорит, что если у вас будут какие-то вопросы, вы можете писать на Инстаграм, он увидит и ответит. Спасибо. Спасибо. Merci. De rien, avec Merci. plaisir. Да. Thank you so much. Thank you so much. Thank you for openness. You Avec were plaisir. so open for us, and you open your secrets. It was so beautiful. It was so wonderful. Thank you so much. Thank you too. Goodbye. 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 Bye. Bye. Thank you. And thank you. Спасибо большое. Thank you. Спасибо. Всё, Мерси, я мерси. выключаюсь. Да. Спасибо всем. Merci. Всего доброго.